Посмотри на Бога, как Он любит нас, милует так много всех по всякий час. Плаками темными гостает труд, реками живыми милости текут. Он дарует душам Духа Святого, но имеет уши слушать им. Слушайте, не мать, говорит Господь Бог, совершенно смирает путь. Он придет во славе, церковь воссидит, грешников оставит, страшной скорби жить. Кто имеет уши, слушай, Бог на небе самый добрый есть, самый добрый, самый чудный, все не счесть. Любит взрослых Бог и деток, любит ласковых и злых, любит всех людей на свете, много сделал Он для них. Сделал воздух, чтоб дышали, дал деревья, чтоб росли. Сделал воздух, звезды ночи, сверкали, и цветы, чтобы цвели. Радугу, чтобы сияла, дождик, землю, чтоб поил, маму, чтобы рассказала про чудесный Божий мир. Бог-то речку, как купаться, лучше бегать босиком. Радость даст смеяться, да печенье с молоком. А еще мой Бог построил чудо, хоже царатой, дому не приготовил, и зовет Он всех с собой. Славный город, где не страх, нет полей зла и бед, нет, где никто не будет плакать, радость там и вечный свет. Кто имеет уши, слушай, нужно это всем понять, да прощение самое лучшее, поспеши его принять. Аминь.